очень мудрая и обладающая исключительным умом женщина. Именно она разрабатывала план постройки Хогвартса и наблюдала за тем, чтобы все было сделано правильно. Все мы ходим по коридорам, которые возникли во воображении Кандиды, и едим в зале, который придумала она. Даже близнецы Уизли пользуются секретными ходами, которые предусмотрела Когтебран. Помимо секретных ходов, она заколдовала некоторые картины. Одни следят за тобой, а за другими ты можешь следить сам. Поздравляю вас, неустанные искатели приключений. Теперь вы знаете, Хогвартс не хуже меня сам. В знак